Михалко Александр Валерьевич, 5-10-83. задание прибыл 23 числа, 10 месяца. Попал в плен. Был ранный, попал в плен. Крикнул, сдавайся, а мы сдались. Цель, Наблюдение. Я Ось Андрей Олегович, 2001 года народжения, 14 числа, 12 месяца декабря. Служил в роті материального обеспечения, потом перевели на передов бригади. Я з 3-ї роти, 3-ї роти, 118-й батальйон, 108-ї бригади. Я Мишуровський Юрий Александрович, 30 -й, 07 -й, 91 -й год рождения. Ковтуненко Александр Иванович, 2 -й, 02 -й, 87 -й год рождения. Павлов Лухан Володимирович, 03-й, 12-й, 2001 -й.

Куда были прикомандированы? А, были прикомандированы к 15-й бригаде Карадах 329. Я Бойко Владимир Володимирович, старого шаба имени Давинчина. Сдался в полон, потому хочу жить. Я Прятко Алексей Сергеевич, первая ШБ Вовки Давинчи. Сдался в полон, потому хочу жить. Я Неделько Сергей Николаевич, 152 52-я бригада батальон материального обеспечения зам командира роты по вооружению сдался в плен, потому что хочу жить Мартаков Богдан Сергеевич 72-я бригада 3-я МТБ сдался в плен, но хочу жить Я Грачев Владимир Васильевич рота охраны 152-я бригада сдался в плен, но хочу жить Так, поехали, блядь, слева направо представляем себе собранку, Максим Федорович Михаил Евгеньевич Петрович Виктор как бы Иванович Андрей Михайлович Маршат Артемий Петрович Какая бригада? 80-я Представьтесь Задержанный Маначинский Владимир Михайлович Воинское звание, подразделение? Сержант 14-я бригада А-1008 Командир отделения Дата рождения. 19 января 1967. Вам сейчас сколько лет? 57. А, расскажите, -а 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 как у вас Правили меня, дорогие. Да, 12 ночи разбудили, в час ночи выезд, блядь. Я бы, ну, как, еще сам не сознавал толком, что к чему, без просонья, блядь. Я как бы я отказался бы, типа, никуда я не поехал бы, блядь. Ну, говорит, там, на 3-4 дня, там, метра 150 от высадки, блин, получилось полтора километра бежать было, было этом был сопровождающим. Ну, блин, даже я там уже был один пацан, и, блин, даже с ним познакомились, даже фамилия, не знаю, фамилия сложно, только по заной мной, я его запомнил, не знаю, Мне получилось 3-4 дня, 7 суток. Мне уже сказали, что утром будет и смена нам. Тот пацан по серому где-то полчетвертого вышел на встречу, чтобы, ну, встретиться, взял с собой радиостанцию. Тут уже где-то пол восьмого утра, его нет, я уже понял, что это не то, никто, блин. что баван, Ва блин. Я же на радость всех наших пришли, блин, тут пацан заскакивает, на меня с автоматом, блин. И... Мне 54, вот через месяц 55 будет. У меня сердце, группа третья, группа, должны были уволить меня, они так и не увольняли. Я и срочно не, подходил, не приходил, учебки не было. Меня сразу в Германию завели в часть. Вот видите, как они наебали жестоко старого пенсионера, блядь, и вот этого больного человека. Это и справедливость? Нету никакой справедливости. Этот Павлович посмотрел мою выписку, я показал, он говорит, какой хуй тебя сюда прислал с этими твоими болячками. Я кажу, вот такой хуй меня прослал сюда. Боевой дух слабый сейчас, тому що ніхто вже не хоче воювати. Ребята, я нахожусь в полоні, все поки нормально. Ось вот такое є. Я живий. Солдат Гринчик Микола Вікторович, 21.12.1992 12 тисячі другого року народження. Народився в село Кизимис Херсонської області Білозерського району. Проживав. В селі Любене Миколаївської області Снігурівського району служив. Мобілізували мене 14.05 2024 року в Миколаєві в частину 3039 19 й полк охорони та оборони прав. порядку и охрана государственных объектов. Я Мельник Руслан Алексеевич, 12.04.1970 19 года рождения, Темнопольская область, Должность водителя. Военнослужащий отдельной механизированной бригады имени Гетьмана Ивана Мазепа. Хотел бы передать привет Кириллу Кирилловичу Вересу и поблагодарить свое командование за бестолковое управление и геноцид Лічного состава бригади і батальйона К2. Спасіба раді. Я, Гендега Андрій Олександрович, народився 03.05.97 рік, 14 числа прийняв присягу в Збройні Сили 20 сентября заступив. На позицию в селе Селидово, 3 рота, 154-я бригада. Бурельник, эксплуатационно-разведывательное бурение, светловина, нафта, рога. Я по гражданской специальности начальник поезда. Только... Только сухпайки, все, <laughs> и вода, да, нас вода... кормили сухпаями, <су здесь там <су так горячая еда, чай. Наши командиры нас бросили, Шесть дней мы были без воды, и были трехсотыми, и нам не давали эвакуироваться, и мы пили воду со шприца, делили на всех. Да. Мы решили сдаться, и подняли белый флаг. И нас э, взяли в плен. Потери очень большие, только они, просто скрывают и говорят, что все хорошо. Фамилия, имя, отчество. Божен Юрий Юрьевич. Число, год рождения. 16 ноября 1971 год. Адрес. Закарпатская область, город Хуст, улица Орлика, 43. три. Жена. Нет, умерла. Дети? Нет. Родственники? Мама. Адрес? Закарпатская область, город Куст, улица Павлика, 43. Мобилизированы? Мобилизирован. Число, месяц, год. Вот. Это командир батальона, механизированного батальона. Вот то, блин, человек, это, это человечище, он гордится тем, что он ложит личный состав. Ну, говорит, всем батальонов положил, вы восьмые. Весь механизированный батальон об этом знает. Все, все это поголовно. Это он так на ППД там с ранеными общался, которая там осколочно ходить там не может. Кажется, ты по-любому у меня пойдешь. Ну, такое отношение. Отношение не как к людям. Мы, грубо говоря, даже перестал с